история самолета такова. Люди рассказывают, что шел самолет. Одни говорили, что он шел с Минска на Березу. Другие говорят, что он с деревни, как эта деревня называется? Плехово. Плехово. С Плехова. Развернулся с Плехова и упал обратно. Был подбит и его сбили. Самая первая версия, которую мы услышали, это было, что это был истребитель. Самая первая версия. Который помог, кстати, вот сейчас мы Олю зацепим краем уха, который помог выйти из окружения пробивающимся нашим бойцам. Их было много. Вот на этом поле их всех побили. Вот и якобы этот самолет, по той версии, которую рассказала вот эта бабушка нам, он пытался помочь вырваться из окружения нашим бойцам. И одного летчика, самолет погиб, одного летчика захоронили на берегу. То есть версия полностью подтверждается. Да, пожалуйста, не пожалуйста. Вот. Версия полностью подтверждается. Но не подтверждается только по одной причине. 24 число. Истребителей здесь просто практически не могло быть. Все истребители не остались под Брестом. Они приняли бой 22 июня. Он не должен был разбиться. Все, пацаны. Двое надо брать. Он не, ему ковша не хватит поднять. Пошел. Не-не-не. Пошел. Стоп. Все, отцепился он от дна. Ну, Гарри, тут спех сюда ложи. Так ну движок. Тут будет. Следующие истребители вступили в бой под Барановичем. И в Оцевичи не попадаются. Поэтому, когда мы начали искать, версия была штурмовик. Мы приехали первый раз вот по этой гривне, ныряли с сыном и щупами били в дно. Потому что нас привезли, это около, когда вы гнали вот сейчас вот экскаватор, там есть по дамбе поворот и шлюз прямо на повороте. Вот от этого шлюза 200 метров, вот эту вот всю реку мы проныряли с сыном, все болото пробили. Мы ничего не нашли. В военкомате осталась запись, оставленная дедушкой. Он записал это в письме, что он знает, когда падает уровень реки, где в реке лежит крыло, и по нему можно стучать веслом. Мы долго не могли найти этого деда. В результате, когда мы нашли и приехали, выяснилось, что дед за месяц до нас умер. Все три, пацаны! Все три, вот они. Все три штуки. Мы начали спрашивать у его жены. Дед был очень заядлый рыбак. Я сейчас, к сожалению, не помню фамилию его, жалко, конечно, но не помню. Завтра приедет женщина, она подскажет. Вот. И его жена, и его друг решили нам помочь показать это место. И вот как раз вот это вот место, где мы ныряли от шлюза, они нам показали примерно там 90 шагов от шлюза, и мы там ныряли. Ничего мы там, конечно, не нашли. Уехали, плюс нам сказали, что здесь уже приезжали, на лодках плавали, искали, тоже ничего не нашли. Мне сказали: ребят, если вы найдете самолет, мы сделаем все, чтобы его вытащить. То есть мы пересыпем, все сделаем, отсыпем, ну, чтобы можно было достать. Вот эта история с 2012 года вот так вот тянулась. Мы сюда ездили ежегодно,
И каждый раз было по 3, по 4 погружения, то есть 3-4 выезда, 5 выездов. Я сейчас не могу вспомнить 12 года, сколько я сюда приехал. Вот, и все было безрезультатно. Мы даже просто уже начали не верить в то, что этот самолет вообще существует. На шее. 88, 16, 12. Потом мы узнаем, что в Доманово есть захоронен летчик, фамилия его Долголенко. Пробиваем документы, это 212-й дальний бомбардировочный авиаполк, вылет за 24.06.41 года, танковые колонны под Березой. Вылетело 12 самолетов, вернулся один. Мы понимаем, что если есть фамилия на памятнике в братской могиле, значит есть самолет. После этого мы начинаем более усиленно работать. И тот экипаж, который был со мной, начинал, уже ребята поменялись, наверное, может раз 5 или 6, то есть все почти новые ребята пошли. И мы начали искать, никакого не было продвижки, и только в прошлом году мы приехали, вот нашли человека. Сейчас мы и двигатель туда перенесем. Ребята, давайте все железо туда переносим и сейчас начинаем тут копать. А, стоп, тяжелые вещи. Это он, наверное, нашел не номер двигателя. Серия. Завод 3. Ну, я тебе... А? Нет, нет, это не оно. И он, тем не менее, собрался с нами, пошел, спотыкаясь по этим кочкам, он нам привел, показал, говорит, ребята, вот здесь, вот здесь, вот здесь. Я видел все, вот это вот было. Был пал, все выгорело, и просто бляшек много от самолета валялось. Мы ему поверили. Отправили его домой, сами оставили, и буквально через сколько? Через полчаса где-то Слава первый зацепил. Я как раз до бугра. Так кричали от радости, что нашли, что он даже слышал там на буре. Слава первый зацепил, потом Миша, где-то, наверное, штук 5 или 6 мы нашли фрагментов самолета, и причем они двигались от этой опоры высоковольтной в сторону самолета. И мы никак не могли понять, почему эта цепочка. И мы решили, что вот самолет где-то здесь, вот в этой старице, а туда в деревню носили это железо и теряли. Походили мы, походили, в результате мы не нашли ничего больше, и на этом все заглохло. Здесь начинается, как обычно, мистика. Вот. Много читают рассказов, там, кто поисковики, кто хоть чуть-чуть поисковой работой занимается, тот знает, что мистика все время преследует на всех самолетах. Я не буду про все случаи рассказывать, я расскажу про этот самолет. Как бы самолет все утих, вроде он там где-то отошел на задний план, ну будем искать, да, нашли фрагменты, все, довольны, на сайте написали, что первые фрагменты найдены, будем работать. Разработали мы самолет, зацепились за По-2 Шкурпелла Бойко, который летел в партизанский отряд и упал недалеко от партизанской стоянки Хованщины.
Мы начали там это все разрабатывать, долго разрабатывали. Поняли, что это Бойко Шкурпелла, доказали это все. И нужно было табличку делать. Володя вот сделал крест на место падения самолета. И нужна была табличка. Но опять же к кому? К Сереге. Серега, нужно помочь, сделать табличку. Серега говорит, сделаем. Через какое-то время он мне звонит, говорит, Володь, табличка будет, слушай сюда. Вот этот человек, который будет делать табличку, говорит, что у него есть дедушка, рядом живет, и все говорит, что знает, где упал самолет, около дома. Ты, говорит, мне про него рассказывал? Я говорю, ну, вроде про него, мы, говорю, вроде его ищем. Ну, он знает, он покажет. Я говорю, так пусть он съездит, он посмотрит, где этот самолет упал. Хотя бы пусть этот человек увидит, чтобы, может, дедушка не покажет. Мало ли, что не доживет. Потому что человек уже пожилой. В результате они поехали, посмотрели, он мне рассказал, где. И мы опять же поняли, что вот на этом перешейке на Старец этот самолет. Но, тем не менее, договорились совместно. Сергей поехал, взял этого дедушку. Приезжаем сюда. Мы, этот дедушка пришел. Трава, этот камыш, выше человеческого роста. Он встал и не может сориентироваться. Водил нас, начал рассказывать про какие-то еще канавы. Но мы понимаем, что мы не можем сориентироваться полностью. И его ключевые слова прозвучали. 3-5 метров от речки. Все это помнят, как он это сказал. И вот это мы зацепились за эти 3-5 метров от речки и погнали. Ну, я иду с Дениской, топчем траву, сзади все добросовестно. Но у нас же есть ребята, которые быстро бегают. Поэтому мы за ними не угнались. Славик с Мишей рванули и ухватили первые фрагменты. Пока мы до них дошли, они уже начали копать крыло. А уже когда появилась часть крыла, мы уже поняли, что мы нашли самолет. Вот такая его история этого самолета. 30 числа это было. 30 числа мы уехали. И сразу же такая мысль, просто вот такая, надо срочно его поднимать, потому что как бы мы его открыли, теперь все увидят, и как бы, чтобы не пограбили, нужно его быстро закончить. Ну и вот так вот быстро все это сложилось, и мы сейчас все здесь, благодаря слаженной нашей работе мы это все сделали. Как-то вот так. Значит, долголенку нашли сразу во время падения. Я опущу там нюансы, с которыми был он захоронен. Я это не буду уточнять, но мы теперь знаем, какие там нюансы были. Вот, он плавал в воде, в своей меховой там, костюме, в комбинезоне. Значит, могу сказать, что он погиб еще в воздухе. Потому что либо удара, либо, может, он выпрыгнул в последний момент с малой высоты и разбился. Либо его от удара выкинуло, фонарь был открытый. Но его нашли на воде. После войны, когда делали братскую могилу, его перенесли. Перенесли на станцию Доманово в братскую могилу. Эта история так и осталась. Двое его, штурман и стрелок-радист, остались пропавшими без вести, не вернулись с боевого задания. Такое, как бы, нехорошее слово. Почему? Потому что как клеймо, как правило, считалось, не вернулся с боевого задания, значит, может, еще и сбежал к немцам. Это клеймо было.
не очень приятно. Вот все эти годы вот они здесь лежали, погибшие вместе со своим командиром, но командира удалось найти и похоронить, а они лежали, были забыты. Никому не нужны. Сегодня все мы это сделали, мы вернули этим людям честное их имя и их родне. Мы вот отряд «Авиапоиск», мы, значит, благодаря мемориальному комплексу создали огромный музей. Но этот музей пока только, к сожалению, находится в хранилище. Это, как бы так сказать, помещение, выделенное мемориальным комплексом, в котором мы отмываем эти фрагменты, складируем, подписываем, чтобы они не были утеряны, прикладываем к ним фотографии все возможные. Ну и, конечно, бы нам хотелось создать музей, он называется, будет называться «Музей погибшей авиации при освобождении Белоруссии и Брестской области». Андрей, найти. Ваши слова 3-5 метров от реки сразу помогли нам. Только мы вас... Я Вот он. ходил был. Ну похоже, нет, похоже. Короче, ребята. Thank you.